Да ты что? Да вот так вот. Работать с тонкими телами, Да. с ковшами по бане носиться. Не мое. Есть печь получше. Кто самый лучший банщик? Бич Рынок. божий, кара. Не компания, а корпорации. Как говорила моя бабушка, у нищих слуг нету, все сами. Завязываем. Ну что, за встречу? Ура! Ура! К нам приехал Анатолий Роман. Жарпарков. Салют, братик. Бомжур. Да, Бомжур. бонжур. Сегодня выпиваем, закусываем и болтаем о печном деле. Да, в офисе Народного камина. Толик, у нас с тобой 3 года назад, 6 апреля, 3 года и 6 дней, как вышло интервью, где мы Где с я наврал тобой всё, в 21 году фантазировали, что нас ждет впереди. Я был там совершенно не прав. Вот, блин, ну, кидайтесь в меня тапками, только кочергами не кидайте. Давайте мы это интервью прикрепим сюда, для того, чтобы Можно люди не могли надо мой позор ощутить. окунуться в прошлое и посмотреть, о чем мы тогда говорили. Ой, Толик позорник, старый Все, деда, такой хватит, позорник. хватит. Итак, я тут даже выписал на бумажке кое-какие вопросы, очень похожие по тематике, что мы обсуждали в прошлый раз. И давай попробуем. Давай, я все равно не помню, у меня коронавирус был в памяти сейчас. Я просто помню, что я там на такое наговорил, и все наоборот было. Не, все очень даже было в цвет, что называется. Это, но все, ничего не произошло. Короче, из ребята, того, что смотрите интервью не и надо, сами сделаете. Не надо, скипайте. Так, ну ладно. Смотрите это. Прошло 3 года. Так. С 21 по 24. Ну давай, что ты за эти 3 года назовешь как самыми такими важными вехами в банно-печном нашем мире? Что произошло? Вот что первое в голову приходит, такое, что хочется вот, ух, это было, и это было круто, и это имеет какое-то вот прямо сейчас влияние на рынок. Можно говорить все, что мне в голову придет. Вообще. Вот первое, что мне пришло в голову, это насколько Гефест красавчики. 3 года назад никто не мог представить, что такой ажиотажный спрос будет на чугунные печи для бани. То есть, ну тут я хотел бы поблагодарить нашего с тобой коллегу, все благодаря его деяниям, мне так кажется, во всяком случае, блогера номер 1, это не ты, не я, это, ну, не будем называть его имя, Владимир. Да. Это первое, что мне просто вот в голову заходит. Есть. Второй момент – это то, что по Российской Федерации, как дождь после грибов, такое количество… Наш в Питере тоже про грибы все, про дождь. Я знаю, что ты специально сказал, было явно, заготовочка. Такое количество… Да не было никакой заготовки. Давай. Такое количество банных комплексов растет. И это тоже все понятно, просто у людей, которые есть деньги, они не могут за границей тратиться, в грязный бизнес типа шаурмы они не хотят влезать. Вот так, что тут тудым-сюдым, что там, чем торговать, чем… О, бани! Есть такое. Может быть, не совсем прибыльное дело, но зато очень, как прачечное, приятное. Вот. И по всей России растут банные комплексы разного формата, там, самого выгодного, там 4 бани-бочки поставил, и деньги начали тебе капать, ты за полгода окупился, так и невыгодно, когда ты ставишь одну парную, и там начинаешь шаманить в бубны, там в орган варганить, вот в надежде на то, что… Эзотерику включать. Работа с тонкими телами, естественно, проработка всяких этих самых. Ну, вот это второе, то, что в голову приходит, огромное количество. И в том числе здесь, на северо-западе страны. Подтверждаю. Третий момент. Наконец-то таки у нас появился лакшери сегмент в аксессуарике. То есть это компания Woodson, которая как черт из табакерки. Раз! И в каждом магазине лакшери сегмент. Ведь помнишь, что у нас раньше было? Банные штучки, самые такие светильники, ковшочки. Да. Это третий момент. Четвертое, это, конечно же, ковш из нержавейки. Все его делают, рустоподобный ковш. Вот, Рус прокачал тему, ну вот как так вот вышло, но самый модный ковш сейчас это ковш из нержавейки. 3 года назад это только начиналось, стартовало. Следующий момент это компания Везувий, всем известная, это бренды не только Везувий, это Астон, Эверест, которые, если мы берем Эверест,
Сколько, какой ассортимент, там уже черт ногу сломит прямо. Тррррррр, Мгм. тррррррр. Прямо ты помнишь, раньше были у Теплодара, там попробуй разберись, там СКЛК, Да, ПЛК да, да, печи, да, 20 ЛНЗП. ПЛНЗП, то Да. теперь такой же огромный ассортимент, как у там НМК, Теплодара, ТМФ, и теперь такой же огромный ассортимент, и вот у Мгм. этой не компании, а корпорации даже, можем так сказать. Следующий момент – это печи из чугуна с нержавейкой внутри. Тоже прокачалась тема Мгм. неимоверно у всех производителей. Вот это надо похвалить блогера номер 4, то есть блогер номер 2, первый после Бога, это, конечно, главный корреспондент номер 3, это ты, а четвертый это я, скромняга. Вот. Нержавейку прокачали, чистый пар, это всегда зашибись. Вот. Мгм. То есть вот такие моменты. И пятый, наверное, момент, последний, это то, что в отделке бань, если раньше было это, ну, скажем, некие доски шлифованные, разноцветные, то теперь благодаря Артемию Блэк Баня, самая модная баня, куда бы ты ни заехал, у отделочников это дерево, черный цвет, все, что можно, пластик, дерево, все, пластик, железо должно быть черное, унитазы черные, там души черные, ручки черные, ковши какие-нибудь с черными ручками. То есть сочетание дерева и черного – это вот тоже самый модный тренд на данный Мгм. момент. Дай бог, чтобы он поскорее закончился. И началось И мы перешли на, бронзовое. на светлую Да. сторону. Чтобы Бронзовый век. вместо черного было бы что-нибудь бронзовое. Мгм. Вот. Блин, круто, Толик. Ты вообще практически все интервью уже сделал. Все эти вопросы, которые ты сейчас осветил, они у меня были вот там по списку. Что будем делать? Пушкинский музей. Все, Пушкинский, едем все. или в Ладно, Эрмитаж. шутка. Нет. Ну ладно, В хорошо. Кунсткамеру там М. ништяки Вот ты показаны. первое сказал, да, про Гефест. И то, что чугунные печи продолжают шествие парадом, да, по нашему рынку. Мы обсуждали эту тему в прошлый раз. Как ты думаешь, чугунные печи, эра чугунных печей сейчас в разгаре, или все-таки она имеет какой-то тренд вниз, или будет так и набирать? В полностью в разгаре, я думаю, дальше только стагнация может быть, потому что когда То есть на пике ты имеешь в Да виду? вот ты же Прям. сам знаешь, покупатель приходит в магазин, говорит с порога, что он говорит, Гефест есть? Ему Мгм. говорят, нету. Ну, он разворачивается, уходит. Но это научный факт. А если есть, то либо продавец его продает то, что покупатель хочет, Мгм. либо он его берет за плечи, говорит, есть печь получше, познав совершенство. Никогда на компромисс не согласишься. И ведет там к другому какому-нибудь бренду, объясняет, почему надо брать не Гефест. Ну, примерно так вот Мгм. дело происходит. Мне так кажется, что ты скажешь? Ну, слушай, здесь, в нашем регионе, все-таки немножко ситуация, я считаю, другая. То есть я тоже много где вижу и путешествую, и смотрю. Святая правда, что Гефест номер один по спросу именно везде, где хотят почегунее, потолще, чтобы полено было подлиннее. Но это там, где, мне кажется, консультанты не совсем мастеровитые. Все-таки у таких печей есть свои особенности в эксплуатации. И для истинного кайфа все-таки нужно баланс, да, иметь, чтобы печка была и эффективная, и экономичная, и красивая, и быстрая, и т.д. и т.п. Вот, поэтому я считаю так, что в профессиональных магазинах, где ребята реально долго варятся в этой теме и разбираются, толстые, массивные, слабоэффективные печи не любят. И если человек за ней пришел, то ему стараются объяснить, что есть и другое. Я, к сожалению, не могу с тобой спорить. Я на момент съемки не работник Гефеста. Вот. Если бы я был, я бы, конечно, да ты что? Да вот так вот, Мы там прикрепим шипы, там то, ссылочку, все. да, как обратиться к Анатолию по сотрудничеству. Не. Я вот просто, честно говорю, я же что вижу, о том пою. И тут я тоже полностью согласен, то, что не всем нужна там теплоаккумулирующая печь. Просто у нас раньше было две секты. Это секта ферингеристов и Мгм. секта скоропарщиков. Человек, который приходит в магазин за скоропаркой или за печью в Ферингер, ты его не переубедишь взять другую любую печь. Он говорит, нет. И теперь у нас, благодаря стараниям блогера номер один, есть третья секта. Мгм. Секта
ГФСников или технолитовцев. Вот. Ну, давай больше не будем говорить ГФС и технолиты, а то скажешь, мы купленные. Да. Хорошо, я проплаченные. резко сменю тему. Банные печи для русской бани на электрической тяге, как модно говорить. Электрические печи, которые научились делать таковыми, чтобы режим русской бани был все-таки достижим и еще и нажатием одной кнопки. Это прогресс, венец банного, так скажем, это. И мы перейдем к нашему любимому спонсору, компанию. Короче, это моя любимая футболка. Номер 1 это, естественно, ВВД. Номер 2, на мой взгляд, это, естественно, Сангенс. Номер 3 это Карина. Ну, а все остальные почему-то плетутся в хвосте очень сильно, потому что не выпускают печей ни с закрытыми каменками, ни с этими самыми какими-то парогенерирующими постоянно штуками-дрюками. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что насколько ты считаешь рынок не то чтобы готов, а уже... Он уже перенасыщен печами. Нет, не перенасыщен. Я имею в виду следующее. Вот смотри, у нас есть 100 покупателей, которые хотят печку для бани. Да. Вот 5 лет назад из этих 100 покупателей взяли бы суховоздушку. Да? Вчера большая из них уже бы разобралась, что нужна закрытая каменка, насмотрелась бы блогеров номер 1 и так далее. Но теперь из этих 100 покупателей есть уже заметная доля, кто хочет нажать кнопку и получить режим русской бани. Без дров, без дымохода, без выноса это в отдельное строение. Вот как ты считаешь, эта доля покупателей, она большая на сегодняшний день? Микроскопическая. Почему? Потому что то, что мы видим на Ютубе, в медиа, это то же самое касается печей, как и автомобилей. Все смотрят автомобили лакшери-класса, но денег у всех вот на них. Все ездят на метро, посмотреть, метро забито, автобусы, троллейбусы забиты, а на это люди, на это они как бы возбуждаются. О, дорого, кому-то повезет. То есть все вот эти вот парк-кнопки, там автоматические подачи, чего-то, это для богатых. Вот. Конечно же, у нас в России очень много богатых людей стало в последние 2 года, но сегмент все равно очень маленький. А вот народный сегмент электрических печей, он, к сожалению, как был обычные электрокаменки, так он и есть. Но благодаря нашему правительству, которое неустанно бдит и заботится о нашем благосостоянии, по майским указам, благодаря им все, у нас происходит газификация. И доля газовых печей неуклонно растет. То есть я считаю, что не за электрическими печами будущее в магазине в печном, а за газовыми. Как только у вас начинается газификация, растет процент продаж газовых печей. Можно я не по плану? Начинается. Сегодня мы поговорим про камины, потому что то, что произошло на каминном-то рынке, вот где нереальные какие-то гиперизменения. Ведь раньше, я вообще не каминщик, в каминах не разбираюсь. Для меня раньше, на 2 года назад, что такое камины? Метакамин, экокамин и все. А сейчас нет, стоп, не все, ТМФ, там офигительные камины. Были, если Яуза одна была. Нет, Визиера. Да, это самое, Сафари. Еще выпускаю Везувий, маленький камин, НМК маленький. 2, экокамин, метакамин. Все, европейцы ушли как с рынка печных электрокаминок, все стали делать электрокаминки. Но то, что происходит на рынке каминов, который я вообще ничего не знаю, просто вижу, каждый завод себя уважающий стал либо по OEM заказывать камины в Китае под своей торговой маркой, либо начинает их делать сам из стали, из стали шамотированной шамотом, из стали футированной сталью, из стали футированной чугуном. Чугунные камины. Столько всего, я прямо вам сочувствую. А больше всего я сочувствую вашим продавцам. Потому что покупатель каминов это самый нудный, самый долго, на него больше всего времени тратишь, правильно там? А нет ли у вас такого же с перламутровым оттенком? Нету. Нет, есть, я пойду искать в следующем магазине. Ты мне уже час его тележишь, бери этот камин, познав совершенство и соглашайся на компромисс. Вот. Что скажешь за камин? Прав я или не прав? Святая правда. Их реально не хватало. Это было
понятно, потому что два производителя делали примерно одинаковые А приборы. европейские, они просто стоили до хрена и больше. Ну, был даже период, что вроде как более-менее даже в цене было. Как-то вот, когда мы начали заниматься кратко, это сколько было, лет, наверное, 6, наверное, назад, Да больше, был да. такой хороший такой курсик, и мы даже поняли, что чугунные печи и камины были в цене российского металлического агрегата. И это было прям вау, круто. То есть сейчас, конечно, это все заменили, да, по ОЕМ, все это, да, мы в том числе. Вот. Я не скажу, что такой покупатель, он более сложный и долгий. На самом деле в банном искусстве тоже надо это поднатореть, да, чтобы все это рассказать. Люди любят, чтобы им вкусно рассказывали про то, как он будет лежать и нежиться. Здесь то же самое, как он будет сидеть и пить коньяк, это, ну, все это знают. Вот. Но ассортимент стал богаче, это факт. Вот. Это хорошо, я считаю. А можно я Давай. раз И сверну другое. за угол, да, Кто самый лучший другую банщик? тему? Не. Если хочешь сказать, скажи. Кто самый лучший банщик? Вот человек, который скрывает от нас свое мастерство. Ни одного ролика не было на его канале, где он парит веником. А он парит, да еще как. Да, Ладно. Ну что, тогда предлагаю подписаться и следить. конечно, жмите кнопку колокол там. Ну, все, отлично. Завязываем. Следующий вопрос. Маркетплейсы и их влияние на Бич пищевой рынок. Божий, кара за грехи наши, за грехи отцов наших. За что деды наши с отцами нашими воевали? Не за то, чтобы продавцы сидели в магазинах печных, а приходил покупатель, говорил, дорого, или же говорил, ну спасибо большое, уходил, а сам, получив консультацию, как последняя гадина, у себя там в телефончике заказывал то, что его проконсультировали, и ему бесплатно еще доставочку сделали до дачного участка. А еще ему нарисуют на бумажке добрый продавец схему дымохода помодульно. Он эту схему, спасибо большое, так цап-царап, вот это же самое важное, дымоход. Сядет там с женою, значит, компьютер откроет и давай калькулировать подешевле, чтобы дымоход, чтобы подренее был. Вот, печку все возьмет и там сам своими силами колотит. Бич Божий. За что нам такое дадено? Чтобы развивались, Анатолий. Знаешь почему? Потому что, да, ты прав, человек уходит, проконсультировавшись, покупает самое дрянное, но на то нам дадено, как ты сказал, такое, для того, чтобы консультанты в магазине, понимали, что он сейчас уйдет и купит дрянь, и старались создать такие условия консультирования, создать такие услуги, создать такой ассортимент, который не представлен на маркетплейсах, чтобы человеку объяснить. Смотри, ты можешь пойти и купить дрянь, но ты можешь купить и кайфануть, и здесь ты это сделаешь. Здесь тебе довезут, здесь тебя установят. Довезут, Так, да. уже. Побьешь что-то стекло, заменят и прочее, прочее, прочее. Ну, то есть, это заставляет все-таки компетенцию профессионалов повышать, уровень услуг улучшать. Ну и все, мне кажется, это определенный движитель тоже рынка, почему нет? Просто если кто не в курсе, у нас есть компании-производители там, печей, дымоходов, которые выставляют сами продукцию на маркетплейсы. Есть компании, которые запрещают всем все выставлять, прям говорят, не надо, иначе вот ай-яй-яй, мы работаем для магазина, чтобы магазин мог продавать. Есть производители, которые очень любят в сезон особо торговать со своих складов, минуя магазин, а продавцов говорит, что нет, он печь только через 4 недели будет. Там покупателю говорят, только через 4 недельки твоя печка будет. А покупатель раз звонит на завод, говорит, да мы тебе через 2 недели все доставим. Вот, есть такие проказники. Есть. И есть производители, которые полностью сконцентрированы, понимают вот эту ситуацию. Либо ты будешь на маркетплейсах выставляться, но тогда тебя в магазинах закупят, либо ты в маркетплейсах и через свой сайт ничего не продаешь, а продаешь, даешь возможность заработать продавцам в магазине. При этом, если вот смотрит нас потенциальный какой-то покупатель печи и думает, а с завода-то дешевле будет через проходную. Вот. То есть там то завод себе всю прибыль заберет,
А то завод заберет половинку прибыли и 20% поделится с государством, и 30% отдаст этому замечательному человеку, его сотрудникам. Правильно? Да, все так. Вот. Вот красавчик вообще. Так я же в этом Молодец. деле Просто, да, чуть шарик. меньше, чем ты работаю. Хорошо, ладно, давай дальше. Завернем за другой угол. Тоже 3 года назад мы с тобой эту тему обсуждали. За YouTube. Да. За YouTube. Да. Ты пропагандировал, будьте блогерами. И Снимайте. я чрезвычайно рад. Вдруг кто-то к этому прислушался, потому что столько блогеров Ну, например, появилось. давай. Нет, я не буду никого Ну, а называть, что? а то скажут рекламируют. Очень огромное количество появилось небольших блогеров, которые можно разделить ровно пополам. Это ребята, которые купили банную или отопительную печку и выдаивают из нее контент. Может быть за деньги, может за бесплатно, не в этом суть. Суть в том, что человек становится блогером. Это хорошо, он начинает рассказывать про свою продукцию, которая ему нравится. И самое главное, появились продавцы, блогеры, которые, может быть, имеют там 50 подписчиков на ютубе, 100 подписчиков на ютубе. Но они постоянно, как я, когда начинал, вот печка пришла в магазин, он ее распаковал, там за 5 минут или за 25 минут, без сути, да, долго или коротко, рассказывает, показывает сварные швы, потому что то, что вы увидите у нас, у продавцов, вы не увидите на роскошных роликах производителей, где там красиво горит огонь, охватывает походные газы. Продавец вам говорит: о, смотри, какие швы, нормальные? Не знаю, ты напиши в комментариях, нормальные швы. Вот толщина, рулеточку берет, показывает. Товар лицом, как говорится. Вот это вот респект. Вот. Ну, хорошо. Ты просто такое как бы описал, так, ну, так скажем, бытовое блогерство. Угу. А системные блогеры, которые реально, ну вот мы пальцы одной руки загибали 3 года назад. Ты сейчас загнешь пальцы другой руки в комбинации с первой? Или не появился кто-то такой, который... Кто же у нас появился? Да. Ну, конечно же, у нас, ну, те, кто мне нравится, это, ну, во-первых, это отделочники бань. Потому что они прямо да, вот по красоте снимают. Приятно смотреть. Большинство видеоблогеров, кроме меня и продавцов в некоторых магазинах, имеют уже с собой операторов, купленных за деньги, которые ходят со специальной техникой, там вот так вот держат ее, видео монтируют, там то все. А мы, люди бедные, как говорила моя бабушка, у нищих слуг нету, все сами, с телефончика, вот так вот, да. Ну, ролики не такие красочные. То есть вот у монтажников, у отделочников есть операторы, они денег зарабатывают много. А те, кто просто ну, сам себе режиссер, это тоже здорово, потому что видим все как есть. Оно есть. И первое, это отделочники бань. И второе, кто мне нравится, это те, кто делает, производит бани-бочки, они тоже очень качественный контент делают. Прям вот очень легкий контент именно на банях-бочках делается. Вот. Окей, а как изменился Анатолий Жарпарком? Изменился ли он, изменился ли его зритель за эти 3 года? Не изменился, слава тебе, Все Господи! тот же красавчик. Не изменился. Может быть, я обрюзг, стал более соскуфившимся скуфидроном, но я еще бодр. И главное, очень за последние 3 года я очень четко поработал со своей аудиторией в том плане, что было то благословенное время, когда людей не судили за высказывания. Я очень хорошо поработал со своей аудиторией и отсек тех людей, которых я бы не хотел, чтобы они смотрели мои ролики. Потому что для меня это очень важно. Я снимаю, как я вижу своего зрителя. Это такой же человек, как я, измученный нарзаном и бытованием. И я этому братишке показываю, чтобы ему полегче жить было. Вот. И я не хочу людям, которые делают мою жизнь хуже по каким-то своим принципам, да, рассказывать что-то хорошее. И вот я так поработал основательно, что теперь у меня и красавчики, и красавицы на канале. Вау. Вот да. Это тебе, к сожалению, как торгующей организации, ты можешь и друзьям рассказывать, и недругам, а мне вот хотелось бы только дружбанам рассказывать. Вот. Красавчик. Имею право. Имеешь право. Конституции не запрещено. Рубрика для тех, кто любит хит-парады. Да, мы уже на финалочке. Давай-ка назови мне, Толик, 3, на твой взгляд,
лучшие банные печи прямо сейчас? Скоропарка number one лично для меня. Объясню почему. Потому что печь нужно подбирать индивидуально. На это и есть продавец-консультант в магазине, который может рассказать, что тебе подойдет. Потому что я не люблю бегать с ковшами по бане носиться. Не мое это вот суета, вот это вот кочерга, то все там пошелудил, тут подкинул. Я люблю лежать на полке, закрыв глаза, чтобы было темно, никакой музыки, никаких левых людей, никаких базаров. Я лежу, и пар он вокруг меня. Я могу заняться, извините за выражение, вырежешь, если что, самоудовлетворением через самопарение. Это когда ты берешь веники и сам себя паришь. Это мой стиль. Я тебе его не навязываю, но для меня печка номер один это, конечно же, скоропарка. Есть. Печь номер два. Лично для меня, а также для большинства монтажников Российской Федерации. Это Easy Steam. Easy Steam для бани незаменим. По какой причине? Дело в том, что люди, у которых очень много денег, допустим, если у меня было очень много денег, я бы взял бы Easy Steam, потому что единственная точка у любой печи, нету вечных печей, у любой печи это, ну, скажем, вот патрубок, да, который у любой, при грамотной эксплуатации в первую очередь выходит патрубок из строя. Вот эта вот площадка, к которой патрубок прикреплен, только у Easy Steam сменный. То есть можно, то есть сама печь из нержавейки, как мы любим все, да, с чистым паром, трали-вали, не буду делать рекламу Easy Steam, просто скажу, вот единственный производитель, у которого единственное место, которое можно и нужно заменить, его взял, чуть-чуть денег заплатил и заменил. Этим они берут и подкупают, в отличие от всех других производителей банных печей. Потому что у кого еще есть сменная вот эта вот патрубок? Ни у кого. Есть сменные каменки только. Вот, есть сменные каменки. Два. Два. А три, это, как всегда, для бедных, для русских, я хоть не являюсь русским, но являюсь бедным. Я всегда говорю, бери печку из трубы 0,9 G2S, обкладывай кирпичом самостоятельно, засовывай внутрь паровую пушку. У тебя есть паровые пушки? Торгуете? Конечно. Вот, паровую пушку. И по факту у тебя будет банная печь, которая ничем не будет отличаться от печей за 200 тысяч. Вот это мы точно вырежем. Не надо. Ладно, давай по-другому скажем. Это сейчас шкабрез. И эта банная печь не будет отличаться от тех печей, которые предлагают тебе сделать мастера кирпича. Потому что сколько мастера кирпича берут? За кирпич, да, там? В Москве вне сезона от 150 рублей до 200 выложить этот кирпич, но без стоимости кирпича. Но по факту печь, которая имеет регулируемую или вообще бесконвекционную практически поверхность, она все равно будет как кирпичная, как печь-сетка грамотно сделанная, у которой от топки до сетки расстояние такое, что можно положить два камня, которые будут перекрывать все эти щели, да? Поэтому я считаю, первое скоропарка, второе Easy Steam, третье это любая печка, которую можно обложить кирпичом, пусть она даже будет без закрытой каменки, но можно положить паровую пушку. Это может быть даже вообще, ты не поверишь, я видел сам в Новосибирске чугунная печь типа скорлупки, обложенная кирпичом, и в ней лежит паровая пушка. Вот. Все принимается. Кстати, это очень похоже на то, что было 3 года назад. Я вот точно не помню. Напишите в комментариях, какой был рейтинг 3 года назад. Давайте сравним. Но у меня такое ощущение, что Толик, может быть, прям то же самое сказал. Сейчас появится. Да. Появится. Давай. Ну вот, это значит, что товарищ устойчив. И стабилен, несмотря на новинки. Да. Окей, хорошо. Что ждет нас в 2024 году? Если мы выживем, именно вот при этом условии. Именно при этом условии, я думаю, в ближайший год будет только лучше и лучше. Участие людей будет денег все больше и больше, участие людей будут денег все меньше и меньше. Нет, тоже больше и больше, но покупательская способность у большинства будет меньше и меньше. Поэтому сегмент самых дорогих печей будет сильно расти, среднеценовой сегмент будет
еще больше схлопываться, и самые дешманские печи из троечки толщиной будут так же, как и сейчас, продаваться составами, цистернами и автопоездами. Спасибо за такой Как хороший все, прогноз. что ли? В прошлый раз было все очень-очень Да, очень плохо. очень Но печально. никто же не знал, что такая радость у нас случится в нашей геополитике. И мы вспомним дух наших предков, смогли повторить, правильно? Или... В общем, уважаемые зрители, поблагодарим нашего любимого Анатолия. Надеемся, наши замечательные встречи будут не реже, а чаще, чем 3 раза. Привет можно передать, Привет. пользуясь моментом? Ну давай, быстрее. Самой звездной звезде города Санкт-Петербурга. Самой роскошной девушке Санкт-Петербурга. Самой роскошной пармастерице Санкт-Петербурга. Да, Ольга Боровская, это тебе привет. Привет. На этом можно заканчивать, да? На этом можно заканчивать. На этом можно заканчивать. Тебе привет. Спасибо, ребята. До новых встреч. Колокол, народный камин и подписаться. Не тормози, лучший магазин, заходи. Yes.